А где девушка, которая общалась со мной жестами? Вот она, пойду к ней. Тут касса свободная. Напугал. Маска двигается. Пакет не нужен. Скидочная карта? Нет, не надо. Спросил, собираешь ли ты наклейки. В маске тяжело понять, да? В следующий раз просто позови меня. Какой-то ты слишком добрый. Меня взяли на работу. Ицуоми. Кто пишет? Этот? Вы встречаетесь? Откуда ты знаешь? Мы с ним выпивали недавно. И когда вы успели подружиться? Мы не друзья! Если он хоть раз тебя обидит, сразу же скажи мне. Он меня бесит. Так что буду рад ему вломить. Разве ты не понял, когда вы пили вместе? Ицуоми, он хороший. Не надо его хвалить. Не пользуйся этим жестом передо мной.